Сегодняшнее наше видео будет посвящено ремонту стеклоподъемника на Volkswagen Touareg. Ломается он часто. Так, это у нас Volkswagen Touareg 2009 года. Заскрипел водительский стеклоподъемник. Вот так вот это выражается. То есть внутри мнется трос, но стекло никуда не едет. Разбираем стеклоподъемник. Заранее забегу вперед. Обычно ремонт невозможен, замена тросов. Пошматованный трос испортит барабанчик. Там внутри он очень тоненький. В общем, покажем, что там ломается. Обшивочка немножко уже подпорчена. Провисает. Машинка 9-го года. У нас сейчас плюс 8 градусов, поэтому используем фен. Слегка подогреваем обшивку. Потому что на холодную пластик разбирать нельзя. Демонтировали обшивку двери. Сняли привод стеклоподъемника. Вот он такой. Он сразу у нас отвечает не только за стеклоподъемник, а и за замки. И за все остальное, кроме динамика. Все электрические механизмы, все работает через него. Дальше нам нужно снять вот эту рамку вместе со стеклом. Как я говорил, трос пошматовал, его еще не разобрали, уже видно, вот он. Отсоединили зеркало, сняли, потому что оно нам будет мешать. Открутили по кругу везде обшивку. И снимаем теперь ее. И вот мы сняли обшивку двери, она снимается вот в таком состоянии. Видим, что стеклоподъемник, трос уже свое отходил. Был не смазан по заводу, как всегда у них последние годы. Теперь нам нужно его поменять. Вот у нас новый. Так, для кого интересно, сколько стоит, то такой 4300. Есть дешевле, на 1000 дешевле даже есть. Но опасно ставить, чтобы упало. Оригинал стоит очень дорого. И 20 бывает и больше просят, но нереально. Вытащили эту часть и видим, что трос у нас оторвал. И вот по этой причине невозможно поменять просто троса. Рвет борозды в этом стеклоподъемнике. Как в принципе и в Шкоде, и в Ауди. Поэтому нужно менять троса в сборе. Если просто поменять троса и не поменять этот барабанчик, начнется перехлест тросов. И толку никакого не будет. Они порвутся очень быстро и будут скрипеть сильно. Так, для сравнения, на новом стеклоподъемнике смазка присутствует немного, но есть. Добавим и будет нормально. Троса на стеклоподъемнике поменяли, и теперь покажем, как он работает в нормальном состоянии. Тихо ушел вниз. Тихо поднялся вверх. Все хорошо. Кому понравилось видео, ставим лайки, подписываемся на канал. Кому нужно отремонтировать такое, подъезжайте, отремонтируем. Цена по работе 3000, по запчастям от 3200. Так стоит такой стеклоподъемник и выше.